Всем привет, hello, hola, конничева, бонжур и так далее. В этом видео я рассмотрю имеющийся у меня тренажер и расскажу про некоторые планы на инвентарь в дальнейшем. Я хочу немножко поэкспериментировать с форматом, то есть где-то сделать закадровую озвучку, где-то видео будет идти с картинкой рядом, поэтому, пожалуйста, напишите в комментариях, какой формат вам больше нравится. А зарубежные зрители, которые смотрят субтитрами, прошу комментировать качество субтитров, так как не все языки я могу проверить самостоятельно, и мне требуется хоть какой-то взгляд со стороны, чтобы делать качественный контент. Приступим. Собственно, из чего состоит тренажер? Тренажер состоит из направляющей трубы, из дюраля D16T 40×5 и из боксерского мешка массой 120 кг, линейного подшипника, который я сделал из куска графита наполненного капролона и кое-каких подручных средств, лебедки, обеспечивающие взведение всего механизма, и, так сказать, спускового механизма из веревки, который можно сейчас увидеть на кадрах. Спусковой замок — это просто узел, который распускается при за свободный конец. Что он имитирует? Начнем с того, что у медведя есть два паттерна атаки. Первый – это когда он атакует какую-то дичь, условно, оленя, косулю, сурка, неважно. Когда он бежит на четырех лапах и подсекает, сбивает с ног ударами передних лап. И второй паттерн атаки, когда медведь конфликтует с другим медведем, он либо встает на задние лапы, выпрямляясь во весь рост, либо приседает на карты, то есть открывает грудную область. Собственно, задача меня, как охотника, это спровоцировать медведя на второй паттерн атаки, потому что в другом случае я не смогу поразить его копьем. А тренажер, соответственно, имитирует именно этот способ атаки, но с определенной долей условности, потому что в продаже я смог найти боксерский мешок массой только 120 кг, а масса половозрелого медведя начинается от 200 кг, и отдельные наиболее крупные особи доходят до 450 кг. В дальнейшем требуется в любом случае переход на тренировки на открытом грунте, и будет требоваться создание тренажера все-таки соответствующей массы, то есть с имитацией грудной клетки медведя, с парой ассистентов, которые будут его тянуть, и суммарной массой, обладающей около 200 кг, чтобы можно было предположить, что усилие соответствует тому, которое будет в реальных условиях. Касаемо копья, то есть на данный момент я тренируюсь с дюралюминиевой трубой диаметром 40 мм со стенкой 5 мм, которая длиной 2 метра 40 сантиметров, которая имеет массу около 4 кг, что довольно-таки много, потому что тут сила удара, энергия удара, для которой требуется масса, на мой взгляд, смысла не имеет. Требуется скорость, следовательно, массу нужно снижать. Для того, чтобы снизить массу копья, мне нужно перейти на, желательно, титан. Далее, из таких еще интересных моментов, необходимо сделать, собственно, наконечник этого копья. Понятно, что дело ограничивается не только наконечником, а также требуется сделать пятку, то есть для надежного упора копья в землю непосредственно на охоте и на тренировках на грунте. Но это успеется. А касаемо клинка, то есть схему, точнее, рисунок клинка вы можете увидеть и с кое-какими размерами. Собственно, почему выбрал именно такую геометрию? Чтобы он соответствовал хозяйственному ГОСТу на ножи разделочные, то есть являлся хозяйственным бытовым изделием. То есть можно увидеть, что у него есть угол схождения у острия, превышающий 70 градусов, а также превышение острия над линией обуха на более чем на 5 мм, в данном случае на 10. Следовательно, такой нож, по моим прикидкам, должен являться хозяйственным бытовым изделием, но при этом и обладать достаточно проникающей способностью и достаточной прочностью, чтобы обеспечить поражение медведя. На этом все.
комментируйте, подписывайтесь, лайкайте, дизлайкайте. Мне нужны любые взаимодействия, чтобы YouTube хоть как-то продвигал мой канал, а других источников продвижения на данный момент у меня нет. Вот. Всем до встречи в следующих публикациях, там, стримах и всем остальном, что будет. Всем пока.